продолжаю записывать свои рилсы на ходу. Сегодня я в ГЭС, вот только-только зашла, на улице дождь, и все мокрое, но при этом у меня настроение просто огонь. И я понимаю для себя, что в последнее время погода абсолютно не влияет на мое настроение. И я для себя придумала такую фразу: мне нипочем любая погода, когда внутри светит солнце. Вот. И я всем желаю, чтобы у всех внутри светило солнце. Всех обнимаю, и всем больше тепла и радости. Любую погоду.